частушки духовные. Путь труда и путь спасения здесь для всех пример. Молодому поколению поприще для дел. Все гармошка твоя, Юрий Савич. Трудно было, прямо скажем, возрождать деревню. И мне кажется, никто здесь не болен ленью. Пост, молитва, труд по силам, виден результат. И на карте появился наш поселок Фат. Кто сочинил стихи? Виктор. Здесь кто хочет поселиться, обещание сдаст не лгать. И не пить, не материться, не курить, не воровать. Ну так у детишки едят. Если что не так у нас, не судите строго, потеряев хат для нас в небеса дорога. Саша сидит. Низко-низко поклонимся наставникам отцам, заповедано трудиться во славу Божью нам. Тимофей. Заповедано трудиться во славу Божью нам. Картошку едим, доедаем. Как сказать, газ уже не работает, тормоз работает. Нас сейчас фиксирует. Что-то Тарас делает, Тарас, что ты там крутишь? Ровалку кручу. Зачем тебе она? Хлебушек пожарить. А что, хлебушек есть у тебя? Есть. А где хлебушек? Съели. Съели. Еще что там может? Аллилуйя! Пели. А ты вижу Бога как? Ничего, скоро домой приедешь. А вот после такой разлуки будет встреча еще радостнее. Катерина дает советы по жизни. Слушай, делится картошкой. Маша кушает. Вика слушает. Миша улыбается. Саша просто сидит. На Лёше сидит. Сереж! Ловите! Скажи. Поем? И глаза помню рано утром. Он небесной синеве, пробужденной на заре. Сияние чудным, всюду ты бесконечный Бог-творец, бесконечный Бог-отец, в своем слове неизменный. Обитающий сердца на земле, как небеса, всюду ты, Бог благой, слава тебе, во веки слава. Леонида не лежит. Всюду ты. Вот. Игорь картошку кушает, трус. Кирилл сразу сошелся с деревенскими, Егор с ним. Костер слабый, ибо сырые дрова все. Бесконечно.
бесконечный Бог Творец, бесконечный Бог Отец, в своем слове неизменный. Ты, обитающий в сердцах, на земле, как небеса, будь благословен. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, во веки слава. Всюду ты, Бог благой, слава тебе, во веки слава. Вижу Бога каждый день, на пути моем, ведущем небо. Не бросай еще. В сердце духом ты живешь, песни те, что ты даешь. Так мирно все сидят. Всюду ты, бесконечный Бог Творец, бесконечный Бог Отец, в своем слове неизменный. Ты, обитающий в сердца, на земле, как небеса, будь благословен. Ну, дети, что споем, чтобы все знали? Белый парус. О, белый, да, парус. Часами, белый парус. Запевайте, я слова-то не помню. Где? Много лет. Где солисты? Я не буду. Много лет учили тебя и меня. Жизнь неудачно плыла. Главное не бросить весла свои. Однажды открылся мне ты и мой белый парус, моя ладья, рассекая волны. Прося небеса ты, парус, брось весла я, ветер благодати влечет меня. Борта, весла переломаны, только надо мной. Все такой же белый парус мой, и мой белый парус, и моя ладья, рассекая волны, плывет небеса. Иисус мой парус, бросил весла я. Благодати влечет меня. Наша жизнь весла, это дела, что из Бога сделаны, что спасти себя. Спасение приготовлено Богом самим, белым-белым парусом. Громче! Ты мой белый парус, моя. Бросил весла я, благодати влечет меня.